Прежде чем мы начнем наше повествование, напишите, пожалуйста, в комментариях, из какой части света вы наблюдаете за нами сегодня, потому что эта история произошла в одном из самых отдаленных уголков планеты. Я объезжал границы заповедника Зеленая долина и уже планировал возвращение на станцию, когда внезапно прямо перед капотом на грунтовую дорогу выскочил крошечный львенок, заставив меня реагировать мгновенно. От неожиданности я вдавил педаль тормоза до упора с такой силой, что тяжелый внедорожник занесло боком по оранжевой пыли, и автомобиль замер буквально в 2 шагах от этого миниатюрного создания. Львенок просто стоял посреди пути и жалобно мяукал, глядя мне прямо в глаза с таким глубоким отчаянием, что мгновенно стало очевидно, случилось что-то категорически неправильное и страшное. Я покинул салон джипа и попытался отогнать кроху взмахами рук, но он подбежал к моим ботинкам, поднялся на задние лапы, уперся передними в мои колени и завыл так требовательно и призывно, что у меня болезненно жалось сердце. Львенок посмотрел на меня своими гигантскими янтарными глазами, затем стремительно развернулся и помчался в высокую траву, непрерывно оглядываясь и удостоверяясь, следую ли я за ним, словно вел меня к цели. Я схватил рюкзак с запасом воды и мотком прочной веревки и кинулся следом за зверем сквозь густые заросли колючего кустарника под обжигающим полуденным солнцем. Мы пробирались около 2 минут, пока львенок не затормозил возле старого раскидистого дерева и не подбежал к какой-то впадине в почве, заглядывая вглубь и жалобно подвывая в пустоту. Я приблизился и оцепенел. Это была глубокая браконьерская ловушка с отвесными земляными стенами выше человеческого роста, а на самом дне лежала взрослая львица. Она практически не шевелилась, только бока едва уловимо вздымались от тяжелого изможденного дыхания, свидетельствующего о страданиях. Животное попыталось приподнять голову и слабо зарычала, но ее глаза были затуманены от сильнейшего обезвоживания, язык пересох и потрескался, а шкура была покрыта толстым слоем пыли. Она явно находилась здесь не первые сутки без еды и воды. Детеныш метался по краю обрыва, жалобно призывая мать, которая была не в силах к нему выбраться или даже встать. Я выхватил рацию и активировал экстренную связь. «База, это Том, у нас чрезвычайная ситуация. Самка льва в браконьерской яме, критическое обезвоживание, требуется спасательная группа с подъемным механизмом и ветеринар, координаты передаю прямо сейчас». Взволнованный голос диспетчера Сары прозвучал спустя 5 секунд. «Принято, Том, отправляем Джона с бригадой, они прибудут на точку минут через 30 или 40, держись». Я надежно закрепил веревку вокруг ствола дерева, протестировал узел на прочность и начал спуск в яму, упираясь подошвами в рыхлые земляные откосы. Через несколько мгновений я уже стоял на дне рядом с хищницей, которая проводила меня мутным взором и попыталась рыкнуть, но звук вышел еле слышным и хриплым. Я медленно опустился на корточки в паре шагов от ее морды, извлек флягу с водой и начал подползать ближе, говоря успокаивающим тоном: «Тише, девочка, я здесь, чтобы помочь тебе, не бойся». Именно в этот момент я уловил движение в углу ловушки. Серо-бурая чешуйчатая лента неспешно ползла меж камней по направлению к львице. Змея, песчаная эфа, одна из самых смертельно опасных рептилий в этих краях, медленно подбиралась к обессиленному животному, скользя характерными извивами все ближе к беспомощному зверю. Львица даже не фиксировала угрозу, она была чересчур слаба и сфокусирована исключительно на мне. Я выхватил охотничий нож с ремня и начал осторожно смещаться влево, обходя львицу и приближаясь к рептилии со стороны, откуда гадюка меня не видела. Змея находилась уже у задних лап хищницы, ее раздвоенный язык высовывался и втягивался, сканируя окружающие запахи. Я совершил резкий выпад вперед и со всей мощи ударил лезвием точно позади головы змеи, пригвоздив извивающееся тело к твердому грунту. Гадюка забилась в конвульсиях, челюсти распахнулись, демонстрируя огромные ядовитые зубы, но второй точный удар окончательно отделил голову от туловища. Я отшвырнул мертвую рептилию в дальний угол ямы и повернулся к львице, наблюдавшей за моими действиями с явным изумлением. Теперь я мог беспрепятственно напоить животное и поддержать его силы до приезда подмоги. Я отвинтил крышку фляги, подполз вплотную и начал лить жидкость тонкой струей прямо ей на язык и в приоткрытую пасть. Львица почувствовала живительную влагу и стала жадно ловить каждую каплю, ее взгляд на секунду прояснился от огромного облегчения. Я давал ей пить неспешно, маленькими дозами, чтобы не навредить. Хищница осушила почти всю емкость и, наконец, удовлетворительно отвернула морду.
Я бегло осмотрел ее лапы, на подушечках виднелись глубокие ссадины от безуспешных попыток спастись, но, кажется, ничего фатального для жизни. Львица прикрыла веки и тихо заурчала, а я погладил ее по голове, шепча: «Держись, хорошая, помощь уже в дороге, ты будешь жить». Именно тогда я услышал сверху звук, заставивший меня замереть от ужаса, высокий пронзительный рык детеныша, наполненный неподдельным страхом. Я резко задрал голову к кромке ямы, львёнок кричал изо всех сил своим тонким голосом, явно стараясь кого-то отпугнуть от края. Затем раздался жуткий хохот, который невозможно спутать ни с чем иным в дикой природе. Это были пятнистые гиены, вечные враги львов. Стая почуяла запах умирающей львицы, а на их пути стоял лишь крошечный львёнок, полностью лишённый защиты. Я схватил канат и начал карабкаться наверх так стремительно, как только позволяли мышцы, игнорируя жжение и боль в ладонях от трения. Наконец мои пальцы вцепились в край обрыва, я потянулся из последних сил и выкатился на траву, мгновенно вскакивая на ноги. 6 крупных гиен взяли яму в плотное кольцо, их желтые глаза злобно и голодно оценивали обстановку. А между ними и провалом стоял маленький львёнок, расставив лапы, вздыбив шерсть на загривке, издавая самый свирепый рык, на который только был способен его детский организм. Звук выходил немного забавным, высокий писк котенка, но малыш не отступал ни на шаг перед лицом смерти. Вожак гиен с порванным ухом сделал несколько наглых шагов вперед, а львёнок бросился навстречу в безрассудной атаке. Крошечное создание против убийцы в 10 раз массивнее. Гиена отпрянула от неожиданности такой наглости, оскалила клыки, а остальные начали расходиться по флангам, окружая храбреца со всех сторон. Я рванул к своему внедорожнику, добежал за 30 секунд и схватил сигнальную ракетницу плюс заряженный карабин. Зарядил пистолет на бегу и помчался назад, видя, как падальщики почти сомкнули круг вокруг малыша. Я выстрелил над головами хищников, снаряд взорвался ярко-алым пламенем с оглушительным хлопком, разорвав тишину саванны. Стая шарахнулась в стороны, вожак отскочил, но они не убежали далеко, замерли в шагах в 30, перекликаясь противными воющими звуками. Львёнок подбежал ко мне и прижался к ноге, смело продолжая рычать на врагов из-за моего укрытия. Я перезарядил ракетницу, держа карабин наготове одной рукой, следя за зверями, которые снова начали сужать кольцо, поняв, что мы одни. Они разделились тактически грамотно, 3 справа, 3 слева, планируя скоординированное нападение с разных сторон. 2 гиены справа сделали ложный выпад, я развернулся и дал залп из карабина в воздух над их головами, обе испуганно отскочили. Но левая группа подкралась опасно близко к яме. Я развернулся на месте и выпустил вторую ракету прямо под лапы левой тройки. Взрыв красного огня и грохот заставили их отпрянуть, но хищники уже сообразили, что это лишь свет и шум без реальной угрозы для их шкур. Львёнок вдруг издал пронзительный боевой визг и кинулся на вожака, который подкрался к самому краю ямы, вцепившись в морду гиены и царапая ее изо всех сил своими крошечными когтями. Гиена отшатнулась от боли и клацнула мощными челюстями, готовясь переломить хребет безумному смельчаку одним укусом. Я выстрелил в грунт у самых ее лап, удар пули выбросил фонтан пыли, грязи и мелких камней прямо в чувствительную морду зверя. Хищник взвизгнул и отпрыгнул, отчаянно тряся головой и пытаясь вытряхнуть песок из глаз и ноздрей. Львёнок отскочил ко мне, весь взъерошенный и дрожащий от адреналина. Я подхватил малыша и прижал к груди, ощущая, как бешено колотится его маленькое сердце. У меня осталась одна последняя ракета и 1 патрон против 6 голодных убийц. Гиены снова начали сжимать кольцо, издавая свой жуткий смех-вой, предвкушая победу. Вожак припал к земле, готовясь к решающему прыжку, его холодные желтые глаза смотрели на нас с расчетом. Я вскинул карабин, целясь ему в лоб, если зверь прыгнет, придется стрелять на поражение. Именно тогда я услышал самый прекрасный звук на свете – рев мощных дизельных двигателей, приближающихся на высокой скорости. 2 пикапа вынырнули из зарослей, подняв облака оранжевой пыли, команда спасателей наконец подоспела. Машины неслись прямо на нас, отчаянно сигналя клаксонами, и гиены наконец дрогнули перед превосходящей силой. Вожак тявкнул команду к отступлению, и стая развернулась, быстро скрываясь в густом кустарнике. Я опустил оружие, и весь страх и напряжение последних минут хлынули наружу, колени предательски задрожали, руки ослабли, по спине пробежала волна холодного облегчения.
Пикапы затормозили рядом, и из кабин выскочили 4: Джон и Майк из ветеринарной службы с оборудованием, плюс Роберт и Анна из спасательной команды с лебедкой и носилками. Джон подбежал первым. «Том, ты цел? Никто не пострадал?» Я молча кивнул и указал на яму. Команда начала действовать молниеносно и профессионально. Джон оценил состояние львицы сверху, Майк готовил шприц с транквилизатором, Роберт и Анна монтировали треногу над ямой для подъема. Львенок подбежал к краю, заглядывая вниз и жалобно мяукая матери. Майк зарядил дротик и прицелился в бедро львицы. Тихий выстрел, и игла вошла в мышцу. Джон засек время на часах, 3 минуты до полного эффекта. Роберт и Анна спустили в яму специальные носилки-сетку и веревочную лестницу. Джон проверил пульс хищницы. Спит, наркоз подействовал, можно работать. Роберт спустился первым, я последовал за ним для помощи. Вместе мы аккуратно подсунули сетку под тяжелое тело спящего зверя, перекатывая его с боку на бок, чтобы протянуть стропы. 3 минуты напряженного физического труда, но наконец все углы носилок были надежно закреплены на карабинах. Я дал сигнал наверх. Готово, Вира. Анна запустила электрическую лебедку, мотор загудел, трос натянулся как струна, и носилки начали плавно подниматься. Мы страховали качающуюся конструкцию снизу, следя, чтобы она не ударялась о стенки. Подъем занял еще 3 минуты, но львица благополучно достигла поверхности, где Джон и Майк уже ждали с медицинской аппаратурой. Мы быстро вскарабкались наверх и помогли переложить животное на мягкие одеяла в кузове пикапа. Джон оперативно установил катетер и подключил капельницу, Майк наложил охлаждающие компрессы на перегретое тело. Львенок не отходил от машины ни на шаг, встав на задние лапы и пытаясь заглянуть через борт. Матери. Джон закончил первичный осмотр. Она выживет. Том, ты очень вовремя ее нашел. Счет шел на часы. Майк кивнул, подтверждая диагноз: обезвоживание и сильное истощение, порезы на лапах, но через 1,5 месяца должна полностью восстановиться. Анна спросила меня: поедешь с нами в центр? Я посмотрел на взволнованного детеныша. Да, присмотрю за мелким по дороге. Я забрался в кабину, взял львенка на колени, малыш тут же свернулся клубочком, прижавшись влажным носом к моей куртке и тихо урча от усталости. Роберт сел за руль, и мы тронулись к реабилитационному центру, расположенному в часе езды отсюда. Львенок лежал спокойно всю дорогу, пока я гладил его по мягкой шерстке. Через час мы прибыли в центр, львицу осторожно перенесли в палату интенсивной терапии под капельницами, где главный врач, доктор Эмилия, провела полное обследование. Львенка поместили в соседний просторный вольер, откуда он мог видеть мать через прочное стекло. Сначала он метался, царапая прозрачную перегородку, но постепенно успокоился, понимая, что она рядом и в безопасности, и уснул на теплом настиле. Я навещал их еженедельно, наблюдая прогресс. Львица восстанавливала силы день за днем, а львенок рос стремительно, превращаясь в крепкого подростка с явными задатками будущего короля саванны. Спустя 2 месяца доктор Эмилия с улыбкой объявила, что они полностью готовы к выпуску в охраняемой зоне национального парка. Ранним утром мы прибыли к месту выпуска. Это был живописный открытый участок золотистой травы у подножия скалистых холмов, с раскидистыми деревьями и чистым ручьем для водопоя. Я сам подошел и открыл клетку, дернул тяжелый засов, дверца распахнулась, и яркий утренний свет залил внутреннее пространство. Львица вышла первой, неуверенно ступила на мягкую почву и замерла, наслаждаясь забытым ощущением земли под лапами после долгих недель неволи. Она потянулась всем телом, грациозно выгнув спину дугой, и тихо зарычала от чистого удовольствия вновь обретенной свободы. Львенок выскочил следом, уже заметно подросший, окрепший и игривый, и тут же начал нарезать круги по высокой траве, прыгая за бабочками в припадке щенячьей радости. Львица развернулась ко мне, в ее глубоком взгляде читалась безмолвная благодарность за спасение и память о тех жутких днях в яме и нашей совместной борьбе с гиенами. Она медленно подошла, опустила большую голову и слегка прижалась лбом к моей груди. Древний жест уважения и доверия в мире больших кошек. Я погладил ее по густой гриве, чувствуя под пальцами жесткую шерсть, и тихо сказал: «Живи долго и береги сына». Львенок подбежал ко мне, снова встав на задние лапы, тот самый жест, которым он когда-то остановил мою машину 2 месяца назад, прося о помощи. Я присел на корточки и в последний раз почесал его за ушами. «Ты самый отважный парень, которого я знаю».
Он лизнул мою руку шершавым теплым языком и побежал следом за матерью, которая уже начала неспешно удаляться к холмам. Я стоял и смотрел, как они уходят в новую жизнь, сначала по открытой равнине под ярким солнцем, затем между стволами акаций, постепенно растворяясь в золотом мареве горячего воздуха. Львенок несколько раз оглядывался через плечо, проверяя, вижу ли я их все еще, а потом они оба исчезли за гребнем холма, снова став частью дикой природы, которую они чуть не потеряли навсегда.